Всем привет! Подошло время. Слышите? По этому поводу будем что-то думать, потому что вот, сейчас попробую. Вот оно болтается, причем это на любых комплектациях, значит, на максимальной комплектации даже подголовники другой формы идут. Эти такие с боковой поддержкой, и тоже оно постоянно точно такой же шум дает. Иду что-нибудь выдумывать. Чтобы снять подголовник у нас, нам надо нажать сюда и сюда я нажал, и как бы подголовник у нас вытащился. Сейчас будем вот эти вот штучки мы снимать, попробуем заснять это все. Намучился чуть, хрен его знает, как я извлек, но извлек. Я так понял, вот, загнул я отверточкой. Вот такую вот, видно, да? Вот она кнопочка эта. Вот она провалилась аж сюда, и я вытащил. Она у нас тут идет. Это у нас правое сиденье, вот она сюда защелкивается. После этого демонтируется. Это у нас направляющая подголовника. Значит, сейчас мы ее обмотаем изолентой и забьем туда. И люфт уйдет. Она выгнула кнопочку, вот она защелкивается. Будем искать сейчас здесь эту кнопочку. И демонтировать. Походу она там же. Засовываем отвертку. Что я нажал? Да, вот она. У нас. Опа! Так вот мы делаем вторую кнопочку. Я ее уже не загнул. В принципе, они практически одинаковые. Идем работаем. Значит, что мы имеем? Такой кембрик широкий в наличии был. Изолента была. Сейчас будем мы что-то выдумывать. Ну, как-то вот так у нас вышло. Такая штучка вот. Сейчас мы еще вот здесь вот намотаем изолентой, так как этот кембрик не залез. Так, пробуем вставлять. Ну, люфтит, конечно, но не так. Люфтит сверху, снизу уже не люфтит. Сверху, значит, направо и больше будем сейчас мы изоленты наматывать. Ну что, готова у меня вторая штучка. Здесь я изоленты немножко больше намотал. Здесь то же самое. Здесь специально сделал, чтобы подголовник не уперся в нее. Пробуем вставлять. Так, вставляем мы ее сюда. Забиваем. О, тут плотнее. Чтобы шат сидушки убрать. Ну, вот эту бы, может, достать, домотать. Вот эту достать, домотать. Это плотненько село. Отлично. Ну, проверю сейчас. Вставляем подголовник. Может, уже ничего и не надо делать. Так. О. Ничего не надо. Я вставил. Ну, люфт небольшой есть. Но уже не такой критичный. Ну, вот эту бы сторону. Так, ну что, доработал я. Немножечко изоленты еще добавил. Ну, по крайней мере, меньше точно стало люфтить. Так, иди сюда. О! Тут уже не шатается. На кочках не будет. Чуть-чуть люфт имеется, маленький очень. Очень маленький люфт. Но на кочках он шататься не будет. Интересно, что там с сиденьем у нас. Где оно у нас тут люфтит? Где у нас люфтит оно? Ну тут. Все вижу. Оно на самих рельсах люфтит. Если мы туда добавим побольше смазочки.
Видно, да? Там есть смазочки чуть-чуть. Но мы сейчас ее добавим. Снимать процесс не буду я. У меня есть густая синяя смазочка. Вот мы ее туда и набьем. Я сейчас... Вот, я сейчас покатаю это все. Я аж туда вовнутрь. И вытеру все насухо. Густой, в общем, смазал густой литиевой смазкой Mobil. Вязкой очень. Аж туда, получается, под эти рельсы, под ролики. Вытирал, и все тут более-менее. Ну, немножко есть смазки, но не страшно. Туда уже ногой не залезешь, не испачкаешься. В общем, приступаю ко вторым подголовникам. Уже я знаю. Вот он у нас мусор. Чуть-чуть здесь еще вытеру. Тем более. И сидушка должна быть мягче. Ходить, и люфты должны уйти у нас. В общем, делаю аналогично второй подголовник. На этом сегодня все. В общем, доволен я проделанной работой. Не удержался, решил концовку все-таки перезаписать. Значит, вот этот вот подголовник у нас, вот этот подголовник, наконец-то уже тишина полная. Он не шатается, не вибрирует, не дребезжит. В общем, всем доволен. Рекомендую, у кого у нас есть проблемы на этом автомобиле, сделать так же само. Может, он будет дребезжать иногда, но, по крайней мере, вот по той дороге, которой я ехал и сейчас возвратился, отлично все. Всем спасибо. До скорых встреч.